неожиданно вынырнул из темноты и двигался прямо на инспекторов без каких-либо включенных световых приборов. Водитель «Газели» был настолько пьян, что еле держался на ногах. О фарах он просто забыл. Во время разговора с работниками ГАИ водитель все время пытался отвернуться в другую сторону, но скрыть сильный запах алкоголя было невозможно. Поняв, что отпираться бесполезно, 59-летний мужчина сознался, действительно выпил, но совсем немного и еще утром. Утром часов А что пили? Ну, вот. Водку? много? Ну, Стойкий запах мужчина пояснил тем, что принимал лекарства. Однако, как показала проведенная с помощью прибора драггер алкотестра экспертиза, уровень алкоголя в воздухе, выдыхаемым водителем, значительно превышал допустимую норму. Результат проведеної експертизи показав 1,93 промілі алкоголю. На даного дія було складено адміністративний протокол за статтею 130 частиною першої. Водительське удостовірення у перевозчика також з'яли до рішення суда.